Так, даже не знаю, как назвать это сооружение. Беседка, зона отдыха. Ну, вот хочу представить очередную нашу работу. Камин-мангал из белого кирпича. Вот. Все еще в процессе. Вчера ливень поливал, не дал нам поработать продуктивно. Но тем не менее. Вот сегодня продолжаем делать трубу. Вставили задвижку, так как все это будет стеклиться. Аж до самого верха тут будет стеклянный фронтон. Вот такая задумка у людей. Делаем огромный камин. Ну, сейчас тут леса стоят, не очень видно. Но топка здесь шириной метр и высотой 70. Завтра доделаем трубу. И будем делать пробный розжиг. Вся эта терраса стеклится. Вот. Тут у нас коттеджный поселок. Также тут предусмотрена и подсветка в топке. Это белгородский керамический кирпич на белый шов. Ну, на мой взгляд, выглядит все это достойно. Ну, завтра уже примет все это окончательное очертание. Поэтому завтра доснимем это видео, так сказать, в полном объеме.